приехал в центр города наконец-то э -э, был у терапевта э -э, закрыли мне больничный буду ходить на работу значит как это все было сейчас вам расскажу медицина хорошая пока ты с ней не сталкиваешься потому как здесь украинцы особенно с документами временного убежища очень тяжело пройти да, ну, без знания языка, пройти каких-то врачей Приходится ходить на работу, ты все время занят У тебя то ночные, то дневные смены Поэтому не получается вовремя Пасть на какой-то термин, который у тебя ждет Месяц или два Короче, приехал на митинг В поддержку Украины Сегодня 24 число я не мог такое пропустить. Был я у врача, у невролога, наконец-то у терапевта закрыл больничный. Доброго mm -hmm. дня, ми погодіний фонд All for Ukraine. Він займається допомогою на нашим хлопцям і також судним людям. В основному ми купуємо пікапи. Тут ви можете бачити старлінки, дрони, e, там знизу є кофло, генератори, термобілізори та інші інше на для наших хлопців. Тому просимо вас підтримати наших хлопців та да задоначити. что вы не имеете готовки, можно задонатить за допомогу Сюр. Так, оно открывается не через камеру, а через вашу банковскую аппликацию. Ребята, вот сухпайок, армия России. Разогреватель, паштет, пюре яблочное, рагу из овощей, так, это спички, наверное, бекон армейский. Так, еще последний кусочек достаю. Что это у нас? Сыр плавленый стерилизованный. Жевательная резинка даже есть какая-то. Кофе. Короче, тут серьезно людей нас собиралось, людей много. Вот привезли с войны всякие экспонаты, артефакты войны, скажем так. Ну и словака, украинцев очень много здесь. Короче, нашел я тут такой экспонат, посвященный украинским трактористам э, в первые дни полномасштабного вторжения, когда они отжимали танки, тянули их и отдавали засыл. Сейчас я вам покажу этот трактор. Вчера мы из Украины. povedať novinka, kde je zvyšená pasívna ochrana, jo? čo je hlavne kvôli črepinu. Čiže takové atypické a ten vojak podľa toho, do ktorého prostoru ide, alebo my, my to používame ako celo, lebo my sa potrebujeme chrániť hlavne tými črepinami. Ребята, сахарпацкий бограч. Сегодня будет угощать всех посетителей здесь. Когда-то варят бограч. Удивительно. Будет угощать здесь, ребят. Как же аппетит нагоняют? Я вообще не знаю. Какой запах, неимоверный. там мясо.

тоже я узнал, что эти колоритные человеки готовят для ЗСУ каждый день. Находятся они в Закарпатской области и приехали в Братиславу провести мастер-класс. Весь процесс приготовления выглядит следующим образом. 4 часа готовят на костре, затем разливают по герметичным вакуумным пакетам. Сами пакеты сделаны из высокоплотной фольги. И пакеты с бограчем отправляются в автоклав еще на 7 часов. Так суммарное время приготовления составляет 11 часов. Затем это все грузится в ящики и отправляется нашим воїнам на передовую. Тогда срок годності Бограча может достигать 24 місяців. Трошки розповісти про неї. Да. Но малювали різні. Люди з різних куточків України, і ось вони нам відправили ці роботи, і тепер, і тепер ми їх використовуємо на, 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 на аукціоні. Дякую. Mm. <свистит>

Это видео мне позвонил отец и в очередной раз рассказал о массовом обстреле нашего района. Во время последней атаки снаряд упал вблизи наших ворот. Наш дом частично принял на себя последствия взрывной волны. Он пережил и оккупацию и освобождение от нее. Но на 365 день войны русский мид добрался и до него. Также тяжело ранен наш сосед. Квартира, в которой сейчас живет отец, тоже пострадала. С обоих сторон взрывной волной частично выбиты окна. Пока я шел и снимал архитектуру старого города, я и представить себе не мог, что увижу на центральной площади возле театра. Виденное поразит глубоко мое сердце. Тяжело представить, что чувствовали родители и что чувствуют наши работники ДСНС, которые видят эту картину чуть ли не каждый день. По официальным данным, в Украине за время войны пострадали более 1300 детей, 450 из них погибло. 863 получили ранения разной степени тяжести. Самое ужасное это число погибших детей, все равно растет. Короче, я отошел уже, ребят. Очень тяжело, очень. Воспринимает психика такие моменты очень больно. В общем, иду назад на основную площадь, где проходит митинг, выставка. Э -э немного собрался с мыслями, немного отошел от этого всего. Дойду и, пользуясь случаем, покажу вам, где находится гостиница «Киев». Она сейчас в запустении, стоит без дела. Пошел я на площадь, и, кстати, я уже очень голодный. Встал в очередь... На бограч, так как его сварили и уже все стоят, ждут. Я всегда хотел попробовать Бограч, но так как мы э, это настоящий Бограч, мы его с друзьями не умеем готовить. Эти люди готовят его для ЗСУ, повторюсь. Поэтому у них уже это может быть тысячный казанок. Ой, моя черга дешла. честно дякую вам. Обережно. Так, ну все уже начали, приступили кушать. Кто-то прям варшавист, кто-то просто стоит, кто-то на камнях. В общем, все кушают. Ребят, нашел я свободное место себе. Есть картошечка, фасолька. Скажу честно, я первый раз пробовал

По моему мнению, в Украине самая вкусная свинина. И здесь ее привезли именно с Украины. Именно этот вкус, его ни с чем невозможно спутать. Я пробовал и чешскую свинину, и словацкую. Она совершенно не такого вкуса. Ну, в принципе, как и сало. Все мы знаем. Моя душа украинца сейчас ликует от такой еды. Я очень за ней соскучился, скажу честно. Это очень вкусно. В общем, народ все прибывает и прибывает. Уже почти 6 вечера. Поэтому многие с работы приходят и приезжают сюда. Друзья, это, наверное, стекло или перископ от бронемашины. Посмотрите, попала пуля сюда. Žltou zástavou, pretože Ukrajina je tá predasledovaná, prenasledovaná, ktorá sa dvíja z popola ako Fénix. slovenských 0 eur, prepáčte, 0 eur, 0 hrivien, túra je, ...vnúkom, je pretože od 2014 dennodenne hltáme informácie z Kremla. Dennodenne sa pokúšajú našich starých rodičov, našich bratov, naše sestry otravovať na internete jednom z Kremla. A my tu máme teraz odporníkov na hybridnú vojnu Andrea Cox, a Daniel Milo. Dostanú zdravotné poistenie. Práve preto my teraz musíme byť silní, a ktoré nám pomôžu vyhrať tú vojnu. Nie len hybridnú, ale aj konvenčnú. Nie sú to len sociálne siete. Sú to aj rôzne médiá, rôzne webportály, ktoré sa tvária ako štandardné médiá. Не треба се позарадила на те, що се шірі це з наше учти на соціальних сіях. Треба се позрядять на то. Разом з тим цей рік навчив нас бути сильними, навчив нас бути об'єднаними, навчив нас об'єднувати довкола себе весь світ всіх найкращих людей у світі, правда? Позитивну пісню. Пісню, яка надихає. Яка нагадує деякі героїчні моменти нашої української боротьби і те, які українці класні. Науте годі music. А ви звідки? З Києва. І вони теж ви що, з Києва. Ми опустилися руки. Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти, допоки сонце сяє, поки вода тече. Лиха біда минає, просто повіру це... Staviť, že v 21. storočí môže niečo také existovať, že niečo takéto hrozné sa môže v našich životoch zopakovať. Pracujeme tu od roku 1975. Presťahovali sme sa do tohto bohatého chersonského kraja. Pracovali sme a bývali sme najprv v tejto chalúbke a neskôr sme si tu postavili dom s pomocou ľudí, ktorí nám pomáhali. Mali sme tu takú dobrú tradíciu. Pomáhali sme si tam, stavia, ideme pomôcť k nemu. My staviame, prídu pomôcť k nám. A... Výsledky. we the so Chceme len povedať Ukrajina, že pri vás stojíme a budeme vás podporovať, kým bude treba.